Закончили клеить первый слой шумоизоляции на автомобиле Ford Kuga. Показываем, что у нас получилось. Пол в салоне так выглядит. Пол в багажнике. Также проклеили арки. Все тщательно прокатано валиком. Также проклеен первый слой в дверях. Второй слой в дверях. Приступили наносить третий слой. Напоминаю, что их будет 4. Смотрим дальше.